первой части мы уже разобрали, почему дыхание – это основа здоровья, а теперь еще глубже во второй части. И если вы еще не видели первую часть, обязательно посмотрите. Там я рассказывала самые яркие инсайты с начала конференции. Большинство людей думают, что храп – это просто звук, но на самом деле это симптом того, что дыхательные пути, они частично перекрыты, и мозг, он получает меньше кислорода. А если меньше кислорода для мозга, это постоянная усталость, тревожность, плохая память и даже проблемы с кожей и лишний вес. И как же это скорректировать и помочь этой проблеме? На конференции рассказывали об инструментах, с которыми можно работать и с которых нужно начать. Это наблюдать за дыханием во сне. Сейчас есть простые гаджеты, которые отслеживают насыщение крови кислородом и тоже качество дыхания. Оценивать положение языка и дыхательных путей тоже нужно, потому что неправильное положение языка, например, если он опущен вниз или падает назад во сне. Также практиковать практику дыхания днем. Это будет влиять на качество ночи. Медленное дыхание, тренировка дыхательных мышц днем. Это все улучшит дыхание во сне. Делать упражнения на мышечный тонус языка, мягкого неба и челюсти. Да, дыхание можно прокачать, как и пресс. Нужно использовать специальные наклейки для губ, mouth taping. Они помогают дышать через нос ночью и закрывать рот. Также стоит обследоваться у специалиста по сну или лор-врача, если храп достаточно серьезный. И если ты или твой партнер храпит, это не просто неудобство, это звонок от организма, сигнал, который говорит: «Эй, у нас проблемы с дыханием». И это влияет на все, на ваши гормоны, сон, вес, отношения, энергию. Так что лечить храп – это не про тише спать, а это про дольше жить и качественнее жить свою жизнь. И вот сейчас вы будете удивлены, но почти все случаи синдрома дефицита внимания, или по-английски ADHD, то, что часто называют невнимательностью, гиперактивностью, или когда считают, что ребенок неусидчив, на самом деле это может быть связано с дыханием, а не только с дефицитом чего-то или плохим воспитанием. На конференции говорили о последних исследованиях и о том, что многие дети с диагнозом синдрома дефицита внимания на самом деле просто неправильно дышат. Не через нос, а через рот. Не глубоко, а поверхностно. То, как мы говорили в первой части. Поэтому их мозг получает меньше кислорода, чем им нужно. И это буквально влияет на уровень внимания, возбужденность и даже поведение. Потому что дыхание – это не просто обмен воздуха, это наша настоящая аптека, которая работает внутри нас круглосуточно. В зависимости от того, как мы дышим, организм вырабатывает гормоны, например, кортизол, адреналин, мелатонин. Организм регулирует уровень нейромедиаторов, таких как дофамин, серотонин, то, что отвечает за наше настроение и концентрацию внимания. Организм также переключает нашу нервную систему из тревожного режима в спокойный. И все это благодаря дыханию. И дыхание влияет даже на наше лицо, и это серьезно. Мы также говорили на конференции о связи дыхания и внешности, особенно строение челюсти, скул, формы лица. Тот самый угол Анджелины Джоли, который все девушки любят и желают. Представьте, если человек много лет дышит ртом, особенно ночью, его лицо формируется иначе. Нижняя челюсть, она смещается назад, носовые проходы, они сужаются, и это будет влиять на прикус, на нос, на голос и даже на осанку. И один из участников, он делился своим опытом. Он 5 лет спал с заклеенным ртом, чтобы тренировать носовое дыхание, и показал фото до и после. И реально его лицо стало гармоничнее и спокойнее. Он даже пошутил, что когда он спит, он с каждым годом становится красивее, как хороший виски, и лучше, потому что просто дышит правильно и лучше. Это правда, потому что дыхание, оно влияет на мышцы лица, на напряжение в теле и даже на то, как нас воспринимают другие. Если вы хотите больше узнать по этой теме, есть крутая книга «Breath», по-русски «Дыхание». Она перевернула сознание очень многих людей, включая меня. Если вы хотите понять, как дыхание связано с тревожностью, вниманием, внешностью, восстановлением сна и даже похудением, почитайте. Я очень рекомендую. И главное, никогда не поздно. Хоть вам 7 лет, хоть вам 70, дыхание всегда с вами. И оно может стать вашим самым простым, мощным инструментом в изменении в лучшую сторону. И знали ли вы, что дыхание, оно может быть альтернативой психоделической терапии? На одной из лекций на конференции подняли тему, от которой возникло много инсайтов. Речь шла о том, что с помощью только одного дыхания человек может испытать мощные эмоциональные осознания.
глубокое чувство освобождения от страха, от старых каких-то травм, даже духовные инсайты, такие, какие часто бывают у людей после работы с растительными психоделиками. Вы знаете, о чем я говорю. Да, я уважаю растительные терапии, они могут быть важным инструментом в определенной среде, с грамотным подходом и с сопровождением грамотного специалиста. Я сейчас не говорю о непонятных ретритах с айваской, но дыхание дает сходный эффект, только естественным, безопасным, мягким путем. Если растительная терапия – это словно быстро подняться на 30-й этаж на лифте, то дыхание – это как дойти туда пешком, прочувствовать каждый шаг. И по словам одного из выступающих, с дыханием ты доходишь туда, куда тебе надо, медленно и без перегруза, но остаешься там навсегда. И один из сильнейших примеров – это путь Рама Дасса. Он был профессором в Гарварде. Звали его тогда Ричард Альберт. В 60-х годах он вместе с другим ученым, Тимоти Лири, проводил исследования в области ЛСД. Все, думаю, знают, что такое ЛСД. И да, результаты были мощные, но временные с пациентами. И вы можете найти эту информацию в свободном доступе в интернете. Позже этот Рам Дасс отправился в Индию, где он познакомился со своим духовным учителем, и именно тогда он отказался от психоделиков. Знаете, чем он их заменил? Практикой дыхания. Он называл это как путь к настоящему моменту через тело. И его книга, он даже имеет свою книгу «Be Here Now», стала культовой. И если вы чувствуете, что вы потерялись, и очень советую прочитать. Она не просто о дыхании, она про возвращение к себе. И сегодня дыхательные практики, они становятся настоящим открытием. Многие люди, которые раньше пробовали все, медитации, терапию, ретриты, вдруг говорят: я просто начала дышать правильно и будто вернулась домой к себе. Это не эзотерика, это биохимия, потому что дыхание – это и физиология, и психология, и духовная практика в одном. Буквально жизнь в одном вдохе. И что важно, вы не нуждаетесь в дорогих приборах, не надо лететь в Перу или Индию на ретрит. Все, что вам нужно, уже внутри вас. И если научиться дышать осознанно, медленно и глубоко, можно использовать все те же трансформации, что были доступны раньше только через тяжелую артиллерию, такую как ЛСД и прочее. Как если бы кто-то вам сказал: вы можете исцелиться, перезапуститься, почувствовать силу, и все, что вам нужно, это научиться правильно дышать и делать это каждый день. Зачем мы вообще дышим? Если спросить кого-то на улице, зачем человеку нужно дыхание, да и вас, в ответ вы наверняка ответите: ну как, чтобы жить. И это правда, но дыхание, оно не просто чтобы не умереть, оно делает куда больше, чем мы привыкли думать. Лектор задал этот вопрос нам тоже на конференции и показал простой список. И я хочу с вами поделиться этим, что делает дыхание на самом деле. Выводит углекислый газ. Многие думают, что это просто отработанный воздух, но это настоящий внутренний токсин, углекислый газ. Это продукт обмена веществ. И если мы плохо дышим, мы плохо выводим токсины из организма. Дыхание, оно также создает энергию, потому что без дыхания не работают митохондрии, о которых мы говорили в первой части. Это наши маленькие электростанции, а они есть почти в каждой клетке. И именно они дают нам жизненную энергию. И если мы не дышим полноценно, мы будем чувствовать вялость, усталость и отсутствие сил. Также дыхание регулирует кислотно-щелочной баланс, pH. Вы можете стараться питаться щелочной едой или покупать модную воду с хорошим щелочным балансом pH, но на самом деле именно дыхание – это ключевой регулятор этого баланса, потому что через дыхание тело решает, будет у нас закисление в организме или нет. И дыхание, оно помогает запаху, ощущать запахи. Мы должны дышать, чтобы ощущать запахи. Это важно не только ради удовольствия, чтобы ощущать запах кофе или духи, но чтобы мозг ощущал сигналы, что мы живем в безопасной среде. Дыхание тоже дает нам голос. Мы не можем говорить, если не дышим. Речь – это тоже форма дыхания. Когда мы кричим или поем, мы используем дыхание. И дыхание запускает детоксикацию. Представьте, до 70% токсин выходит через легкие, не с потом, не с мочой, а именно с дыханием. Мы буквально выдыхаем токсины каждый день. И дыхание, оно помогает нашему сердцу качать кровь. Наша диафрагма – это наша мышца, которая движется при дыхании. Она создает до 40% давления, которое помогает нашему сердцу. Ее даже называют вторым сердцем диафрагму. Также дыхание двигает лимфу, нашу систему очистки организма. Это самые большие лимфоузлы, они находятся под диафрагмой, и они массируются каждый раз, когда
мы глубоко дышим. То есть дыхание – это наш естественный такой массажист лимфы. Если вы дышите поверхностно, лимфа застаивается, иммунитет слабеет, токсины не уходят. И вот еще что важно, когда мы обучаемся глубокому дыханию, мы не просто даем себе инструмент для снятия стресса, мы запускаем естественное очищение организма. И это работает лучше, чем дорогие детоксы. А что происходит, если дыхание поверхностное? Очень интересный момент затронули на конференции. Взрослые часто говорят детям: не плачь, успокойся. Вы тоже это наверняка слышали в детстве, да и я тоже. И тема о плаче совсем не так, как вы привыкли. Когда ребенок плачет, это не просто капризы, это его способ дышать и справляться с эмоциями. Представьте, он хнычет, всхлипывает, дышит прерывисто, и в этот момент его тело регулирует стресс. Так работает природа. Но что мы чаще всего слышим в детстве? Не плачь, перестань, успокойся. Знакомо ведь, правда? И, может, вы тоже это говорили когда-то своим детям в магазине, в самолете, на людях. Мы хотим как лучше, но в этот момент ребенок перестает дышать глубоко. Он сжимается, замирает, и его дыхательная мышца, диафрагма, тоже замирает. В теле появляются зажимы, дыхание становится коротким, и эмоции остаются внутри. Проходят годы, ребенок становится взрослым, он уже не всхлипывает, не плачет, но в нем живет это напряжение. Он сам может не понимать, откуда столько тревоги, усталости и пустоты. А корень, он может быть в том, что когда-то ему просто не дали прожить эмоции через дыхание, выплакаться. Это не психология, это физиология. Дыхание – это наш встроенный инструмент самопомощи. И если мы научимся дышать по-настоящему, мы начнем по-настоящему отпускать. И это касается не только детей, это про всех нас, про меня, про тебя. Задумайтесь, застрявшие в теле эмоции можно выдохнуть. Когда я слушала одного из спикеров на конференции по здоровью, он сказал фразу, которая меня зацепила. Когда я работаю с телом человека и начинаю мягко высвобождать напряжение в диафрагме, очень часто человек начинает плакать. Это его слова. Это я цитировала. И это освобождение, про старые чувства, которые годами были глубоко где-то внутри. И, наконец, они выходят, выход через тело. И это очень интересно. И меня это очень заинтриговало, эти слова. Потому что эмоции, они не живут в голове, они живут в теле. И дыхание – это один из самых сильных способов эти эмоции отпустить. А теперь по существу. Зачем нам вообще дышать осознанно? Каждый вдох и выдох – это не просто жить, это возможность улучшить ваше кровообращение, как мы уже говорили. Кислород лучше доходит до клеток, органа и мозга. Это ваша возможность улучшить уровень оксида азота. Это молекула, которая расширяет сосуды, и она помогает телу расслабиться. Это ваша возможность улучшить нервную систему, потому что дыхание может успокоить или активизировать стресс. Это ваша возможность улучшить состояние сознания. Иногда с помощью дыхания можно испытать глубокие инсайты, чувство благодарности, соединенности с чем-то и даже глубокие озарения. Всегда старайтесь дышать носом. Это помогает и фильтровать воздух, согревать его, активировать блуждающий нерв и повышать уровень оксида азота. Наблюдайте за челюстью, она должна быть расслабленной. Сильно сжатые челюсти – это подсознательный сигнал организму о тревоге. Когда вы расслабляете рот, тело получает сигнал безопасности. Язык должен касаться верхнего неба. Это стабилизирует челюсть и улучшает осанку, и опять же активирует наш блуждающий нерв. Это очень важный нерв. И должен быть очень медленный вдох и медленный выдох. Оба примерно на 6 счетов. Это называется дыхание в ритме гармонии. Почему оно важно? Потому что при таком ритме улучшается работа сердца, мозга, повышается концентрация, внимание, увеличивается поступление кислорода к мозгу на 20%. То есть дыхание оно должно быть тихим и равномерным. Если вы слышите, как вы дышите, это уже может быть признак гипервентиляции. Глубина дыхания самого, она должна быть умеренной. Не нужно дышать глубоко, широко, грудью втягивать много воздуха. Это перегружает тело. Лучше дышать мягко животом и в ритме. Когда ты дышишь правильно, ты живешь правильно. Знаете, это как у машины есть передача, которые мы переключаем в зависимости от того, мы едем по городу, по трассе. То же самое с дыханием. На одной скорости мы дышим как на скорости покоя, на третьей на прогулке, на второй как по максимуму выложиться. И это очень просто и наглядно нам объяснили. Я поделюсь с вами этой системой. Допустим, первая передача дыхания – это дыхание на каждый день. Это базовая, самая важная скорость
которую мы дышим большую часть времени. Вдох через нос, выдох через нос. Да, именно через нос. Это наш природный фильтр, увлажнитель и даже иммунная защита. Почему это так важно? Потому что при дыхании через нос воздух проходит очистку от пыли, микробов, аллергенов. Он согревается, воздух увлажняется, выделяется оксид азота. Опять же, это вещество, которое помогает сосудам расслабиться и улучшает насыщение тканей кислородом. Активируется наша нервная система, то есть вы успокаиваетесь, то есть тело в режиме восстановления и омоложения. И многие из нас привыкли дышать ртом, особенно когда мы спешим или находимся в стрессе. Но это мешает телу полностью расслабиться и восстановиться. Также нам рассказывали, как один доктор тренировал своих пациентов просто дышать через нос, и у них снижался уровень тревоги, улучшался сон и даже пищеварение. А ведь ничего не менялось, просто дыхание. Вторая передача скорости дыхания – это дыхание при умеренной физической нагрузке. Например, вы идете в быстром темпе, поднимаетесь по лестнице, делаете упражнения без сильного напряжения. Здесь у нас вдох через нос, выдох через рот. Здесь работает принцип вентиляции. Нос как впуск воздуха, он продолжает фильтровать воздух и направлять внутрь, а рот он выпускает. Помогает быстрее и легче выпускать углекислый газ, который накапливается в теле при активности. И на той же лекции говорили, что когда человек тренируется с дыханием через нос и выдохом через рот, он сохраняет баланс между нагрузкой и спокойствием. И это помогает не перегружать нервную систему и, допустим, избежать перетренированности в спортзале. И третья передача дыхания – это дыхание при высокой нагрузке, когда вы бежите, поднимаете высокие веса или просто вжариваете на тренировке до предела. Вдох и выдох здесь происходит через рот. Быстро и глубоко. Здесь уже не до изящества. Телу нужен максимальный приток кислорода и, главное, быстро избавиться от углекислого газа. И это нормально. Но это не значит, что так можно и нужно дышать все время. Это временный режим, когда организм работает в режиме экстренной мощности. Потому что, когда человек постоянно дышит, как будто он в беге, вдох-выдох через рот быстро, это сигнал для тела, что мы в опасности. И включается стресс-режим, отключается пищеварение, ухудшается сон, а восстанавливающиеся процессы тормозят. И у меня к вам вопрос. Где начинается наш иммунитет? Прямо у нас под носом, точнее в носу. Каждый день мы вдыхаем 13-14 килограммов воздуха. Да, килограмм. Мы об этом уже говорили в первой части. Это больше, чем мы едим еды за неделю. И представьте, первым на пути у этого воздуха стоит ваш нос, и это охранник. И если этот охранник нос спит, вирусы, бактерии, грязь, аллергены проходят мимо и проникают в наш организм. А если нос работает, вы уже защищены, потому что внутри носа есть очень важное вещество. Внимание, оксид азота. Оно вырабатывается слизистой оболочкой носа. И знаете, что делает этот оксид азота? Он буквально убивает вирусы и бактерии при первом же контакте. Это как собственный антисептик, который живет у нас в носу. А теперь внимание. Если вы помните, во время пандемии людям советовали полоскать рот антисептиками, но мало кто говорит, что это убивает плохие и полезные бактерии, а именно эти полезные бактерии как раз и участвуют в выработке оксида азота. А потом, спустя время, кстати, начали выпускаться дорогие спреи с оксидом азота для носа, вместо того, чтобы просто научить людей дышать через нос. Парадокс, не так ли? Если вам интересны простые дыхательные практики для дома и подсказки, например, какой тренажер лучше выбрать, я с удовольствием отвечаю на все эти вопросы и делюсь знаниями, если вы напишите мне в Инстаграм. И нет, я не прошу за это деньги.